краю лесов в глубоком Зауралье, за поясом седых усталых гор, есть городок, и, как гласит предание, вагулы здесь освоили простор. Был полон бор зеленых, стройных сосен, мечтающих стать мачтой корабля, а средь лугов и рукотворных просек раскинулась Тавдинская земля. У каждого города, как и у человека, свой облик, свой характер, своя судьба. А какая она, наша Тавда? Давайте вместе пройдем по улицам нашего зеленого города, вспомним прошлое, всмотримся в дома, в памятники, знакомые с детства места. Тавда, родимая земля, песчинка на седом Урале. Мои любимые края с трудом на карте отыскали. Провинциалочка моя, глубинка, сердцу дорогая, вторая мама для меня, земной поклон тебе, родная. Глаза озер в лесном уборе от городка невдалеке. Звенит мой голос в общем хоре, твоя рука в моей руке. Здесь подрастают наши дети, а вместе с ними тополя. За город наш мы все в ответе, за край, где отчая земля. Ласкает солнце гладь речную и раскаляет зной песок. На нем я домик нарисую. Тавда, мой северо-восток, меня манят твои просторы, и я шаги не тороплю. Живут здесь люди, на которых всегда надеюсь и люблю. Не нужен мне столичный воздух и блеск далеких городов. Ловлю о летней ночи отзвук и легкий аромат цветов. У всех своя судьба земная, а здесь моей судьбы исток. Наш город — колыбель лесная, Тавда — мой северо-восток. Ты мне и мать, и друг, Тавда, единственный и надежный. Влюблен в тебя я навсегда, мой уголок таежный. Закат рябиновый родной, дома, цветы, деревья. Слились, Тавда, в тебе одной и город, и деревня. Куда б ни шел, не ехал я, с тобой я не прощаюсь. Как в отчий дом, Тавда моя, к тебе я возвращаюсь. Вотчина моя земная, ни сады Семирамиды, ни владения без края, ни дворцы, ни пирамиды. В тихих улочках неспешных солнечные закрома. Пахнет лесом, сеном свежим, рассупонились дома. Здесь, в провинции, все просто, даль яснее и синей, настоящие морозы и сирени по весне. Как за пазухой у Бога человеческий приют. Денег мало, света много, птицы райские поют. С берегов, как скал отвесных, шлю Тавде реке привет. Знаю, что такого места на планете больше нет. Город, городок, село ли, ты как хочешь назовись. Здесь нас держит наша доля и проходит наша жизнь. О становлении Тавды как города мы узнаем из поэмы Валерия Ермолаева «Моя Тавда». В этот год по решению в ЦИК лесопильный мой город возник. Из согнутых в дугу деревень гнал сюда мужика трудодень. Тех, кто врос свой надел роковой, припроводит чекистский конвой. Под партийные речи программные задышали цеха многорамные терпким духом сосновых боров. Не чихай, городок,
будь здоров, запевай под гудок комбината гимн лесного пролетариата. Но уже поднимал черный флаг над Тавдою Восток, Урал, Лак. Соль народа врагами ославили, среди леса бараков наставили, оградили заводы заборами, заложили ворота запорами, часовых по вышкам расставили, в общем, родину любить заставили. Но о том не сегодня рассказ. Огласить судьбоносный указ стал к трибуне товарищ Петров. Не мастак исторических слов, отобрал из словесной руды мы, граждане града Тавды. Город мой, ты с рождения на корточках, лагерей на висках твоих пыль. Выдавали советы по карточкам твоим улицам красную быль. Тут вам Ленина, Маркса и прочая вся когорта партийных вождей, да еще заводская, рабочая, пролетарская, как у людей. И одну по соседству с заводищем, где в сосновых наколках пустырь, осветил своим гребаным прозвищем сатанинский кремлевский упырь. Тот пустырь топоры и пожарища обошли, вырос бор высоко. В нем под памятником сотоварищей спит геройский рабочий Курков. Жаль, снесли там побелено-розово летний клуб без нужды и вины, где судили убивцев Морозова, пионера-героя страны. Ныне многое в нашей разладице разобрали мы до кирпича. Все ж таблички на Павлика улице город мой не сменил сгоряча. Город строился, над глухоманями поднимал в высоту этажи, и кино обзавелся, и банями, в общем, всем, без чего не прожить. По-рабочему, без суетливости, к лесопильным заводам впритык тополиные улицы вырастил, понад реками вывел мосты, и с песками боролся, и с ливнями, и асфальт на дорогах стелил. От посадки дерев не отлынивал ни юнец, ни седой старожил. И сирени, и яблони с кленами, заменив вековые боры, стали ветром и зною заслонами. Потому каждый май с той поры расцветают сенная и средняя, весь в цветении мой городок. Словно в кипени белых передников школьный зал на последний звонок. Нет теперь же улицы Сталина, только помнит стальные шаги город улиц, текущих в окраины и впадающих в море тайги, где все больше пеньки да проплешины с незажившими ранами зон. Впрочем, ну его Сталина к лешему. В честь не менее славных персон много улиц еще именовано. Хлеб свой ели в горкоме не зря. И, наверное, с ЦК согласованный мира и 40 лет октября, и чекистов есть, и комсомольская, и приводит в тупик красный путь. Впрочем, хватит об этом, поскольку я не уверен, что хоть где-нибудь по-иному давались названия на просторах державы моей. Да и впору мне в повествовании все ж об улице вспомнить своей. По Ворошиловской ходить нам приходилось, Стахановская все ж была родней, а детство наше часто проводилось у речки, что на Луговой. Далекие 60-е, какая чудная пора! Нас тротуары деревянные вели со школьного двора, за 3 копейки с маком булочка и в подстаканнике стакан. А жил тогда на нашей улочке один лишь Васька хулиган, и хулиганил он по-доброму. Ну да, с рогаткой, что с того? Хотел по вожаку вороньему, попал в соседнее окно. Билет в кино, а сколько радости, Морис Дрюон в ночной тиши. Для счастья нам хватало малости, лишь только б не было войны. Мы под дождем по нашей улице порой гуляли по ночам, и фонари, и свежие лужицы, шутя, подмигивали нам. Родные улицы тавдинские, изгибы линии судьбы, мы так похожи с вами лицами, вы нас,
по жизни провели. Сквозь годы оживает память, она по-прежнему свежа. Там под зыбучими песками покрылась ржавчиной боржа. На берегу ржавеют цепи, с плавных времен закончен срок, и топляки торчат нелепо, в душе рождая грустный слог. В плотах ломились горизонты, шел по реке таежный сплав, и раздвигали люди боны ручной лебедкой переправ. И вдохновляли слух сирены весь день снующих катеров. Но век глобальной перемены закончен вырубкой лесов. Уж оживления нет в народе, как было в прошлые года. Вдали исчезли теплоходы и не воротятся сюда. Лишь вновь у берега паромы снуют воздушные легки, и тащит топливоподъемник лес, затонувший из реки. Как правило, улица Ленина по центру проходит всегда. И правило то неизменно взяла на себя и Тавда. А это уже не политика. Решила история так. Кому-то покажется мистикой, кому-то все это пустяк. Но мы привыкаем к названиям всех улиц и площадей, не вникая порой в основания фамилии разных людей. Не помнит народ революций, забыли большевиков, но улица Ленина – случай. Эпохи закон таков. Не надо историю мучить или обратно листать. Не станет от этого лучше, а хуже вот может стать. Так пусть же улицы Ленина живут во всех городах. И это уже не отменим мы. Застыло это в годах. Я иду по вечерней Тавде. Тихий парк, кружевная ограда. Он красивый такой при луне, только мне туда больше не надо. А когда-то сюда тайком я навстречу с тобой спешила. Не любовницей, не женой я тебе о любви говорила. Улетели в немую высь те слова, что ты так и не понял. Да и наши пути разошлись, как попутчиков в общем вагоне. На улочке дальней сиреневый сад, как память о детстве, весенний наряд. Там ветки, качаясь, ведут разговор, и кисти сирени легли на забор. На улочке этой с той давней поры оставила тайну я детской игры. Рассыпались зори, и счастья лучи неярким узором соткали ткачи. На улице тихой мне грустно до слез, сиреневый запах мне ветер донес. Прощальным мерцанием далеких тех лет струится из детства сиреневый свет. На улочке дальней сиреневый сад, как прежде вдыхаю густой аромат. Приди с позаранку, как было давно, и ветку сирени поставь на окно. Мой город, колыбель моя, первый вздох, первая улыбка на твоей земле. Пристань моя, сколько бы раз не уезжала, но душа ликует вновь и вновь, когда в оконном проеме вагона мелькают знакомые улочки, тенистые дворики, тавдинские тополя. Есть город, в котором давно не живу, но сердце мое до сих пор стремится к нему, и хожу я во сне по улицам тихим его. Мой город родной, прими мой привет. Тебе поклонюсь до земли, мой город родной, тебя лучше нет. Прими мое сердце, прими. Здесь белый метелистый пух слегка заметает дворы, здесь речка шумит, здесь гомон стоит озорной городской детворы. И пусть поразъехалась всюду родня, но помнят меня там друзья, и сердцу легко и тепло потому, что не забыта там я. Мой город родной, прими мой привет, тебе поклонюсь до земли. Мой город родной, тебя лучше нет. Прими мое сердце, прими. Рассвет глядит в окно, наш город просыпается, и птицы за окном так радостно поют,
И воздух смоляной по сердцу разливается. Нас на прогулку раннюю, чирикая, зовут. По улицам пройдусь, по нашим городским. Где-то поля стоят, там стройными рядами. Уютный город наш становится родным. Откуда бы сюда не приезжали. И пусть бегут года, в историю уходят, а город наш стоит на берегу реки. И где бы ни был ты, сюда ведут дороги, и пусть они у каждого останутся свои. У каждого из нас здесь детство было разное, по лужам босиком, под проливным дождем. Мы с городом своим навеки все повязаны, даст Бог и до столетия тавды мы доживем. Здесь первый раз в любви друг другу признавались и строили семью, и в верности клялись. И юные тавдинцы на белый свет рождаются, и так всегда по кругу течет неспешно жизнь. И пусть бегут года, в историю уходят, а город наш стоит на берегу реки. И где бы ни был ты, сюда ведут дороги, и пусть они у каждого останутся свои. Любимые места у каждого особые, кто удочкой сидит, кто бродит по лесам. И пусть не все всегда везет у нас с погодою, белее всех на свете тавдинская зима. А по весне кораблики с надеждой мы пускали, загадывая просто желания свои. Тавда наш город юный, с тобой мы подрастаем, и мы все горожане по-прежнему твои. И мы все горожане по-прежнему твои. И пусть бегут года, в историю уходят, а город наш стоит на берегу реки. И где бы ни был ты, сюда ведут дороги, и пусть они у каждого останутся свои. И пусть они у каждого останутся свои. От предков это место нам досталось, и эту пристань нам беречь с тобой. В тени привольных, невысоких улиц рождается любовь к родной земле. Мы к городу сердцами прикоснулись, и значит мы теперь в его судьбе. Мира тебе и процветания, тавдинская земля! Как бы ни были трудны времена, мы все переживем с тобой и все осилим. А как иначе? Ведь на этой земле жить и нашим детям, и нашим внукам.